Здравствуйте, мы находимся в Старой Ладоге и беседуем с настоятелем Никольского мужского монастыря, игуменом Филаретом. Отец Филарет, мы очень рады нашей встрече, приветствую вас. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогие братья и сестры. Начался Великий пост, это особое время для православных верующих, да и для всех христиан. Давайте в начале беседы поговорим, что же такое Великий пост, как его соблюдать, как к нему правильно подготовиться, ну и как бороться со своими соблазнами. Такой подвиг, как постное время, оно существовало еще в Ветхом Завете. И мы видим в ряде ветхозаветных книг, когда праведники, Божьи угодники возлагали на себя время ограничения. Это могло быть один день, это могло быть неделя. И в Ветхом Завете, так же как в ряде восточных религий, пост всегда соотносился невкушение ничего до захода солнца. А в христианском понимании пост имеет совершенно иное предназначение. Но прежде хочу сказать, что это, конечно, еще в древней христианской церкви пост уже существовал в той или иной мере. Различная была длительность постного времени. Но что касается духовного содержания этого времени, то, конечно же, пост не сводится лишь к тому, чтобы поменять свой рацион. Конечно же, постное время – это время преодоления в себе определенных наклонностей. Мы, христиане, боремся с грехами, мы боремся с нашими недостатками, которые портят и нашу жизнь, и жизнь наших близких. Поэтому все, что не происходит сейчас во время Великого Поста, если мы придем на богослужение, если мы будем просто читать постную какую-то литературу о посте, то мы увидим, что везде и постоянно будет упоминание о том, что человек, ты должен поменяться, человек, пока есть у тебя возможность, ты должен изменить себя в лучшую сторону. И, конечно же, постное время – это, как мы всегда говорим, время добрых дел, когда мы можем примириться с нашими близкими, когда мы можем простить, понять. Ну и, конечно же, путь совершенствования, он не может быть без того, что человек себя в чем-то должен ограничить. Ну, ведь случайно пост начинается как раз после прощенного воскресения. Дорогие отцы, братья и сестры, вступая сегодня на путь поста, давайте выйдем из него немножечко другими. Пускай, может быть, мы не откажемся от того сразу, к чему привыкли в этой жизни, но хотя бы от чего-то. Научимся быть терпеливыми, понимающими, уступающими друг другу. Научимся быть мужественными и храбрыми, когда это необходимо будет. Научимся с вами быть такими, какими, как я всегда говорю, хочет нас видеть Христос. И, конечно, сегодня мы просим друг у друга прощения. Поэтому сегодняшний вечер, чтобы вошли мы в Великий пост, я бы очень хотел попросить вас простить меня грешного, помолиться. Вот самое главное, чтобы мы друг друга прощали и молились. Поэтому, конечно же, не все сводится к пище, не все сводится к ограничению мясной и молочной продукции, а, конечно же, к духовной работе над собой. Вот это самое важное. Но если все-таки мы заговорили о пище, то есть такие категории людей, которым необходимо полноценное питание. Ну, например, тем, у кого проблемы со здоровьем, или, скажем, беременным женщинам. Вот как им себя вести во время поста? Пост для здоровых. Это самое первое и важное правило, которое мы с вами должны помнить. Существуют ограничения. Допустим, человек лежит в больнице. Он должен вкушать все то, что ему дают. Допустим, человек страдает какими-то заболеваниями хроническими, которые требуют употребления определенной пищи, определенного вида еды. И мы говорим о военных, которые тоже являются не заложниками системы, а работают в определенных условиях. Школьники,
студенты. То есть есть определенные категории, для которых есть возможность иметь некое послабление. Но если люди верующие, если они христиане, посещают храм, то, конечно же, перед Великим постом хорошо прийти к священнику и спросить благословения на послабление в пост. Или человеку разрешат вкушать молочную пищу, или он будет кушать всю неделю там рыбную продукцию какую-то, да. То есть, но еще раз хочу сказать, это внешняя сторона. Самое важное, чтобы мы понимали, что пост – это ограничение, и в других моментах, может быть, лишний раз и в соцсети не надо смотреть, и телевизор где-то не посмотреть, да, а где-то, наоборот, лишний раз открыть какую-то духовную литературу и почитать. Вот это самое важное. Когда это все идет как бы вместе, тогда действительно человеку будет большой плюс. И вот мы с вами говорили перед тем, как сегодня встретиться с нашими зрителями, что сегодня же время, период, когда многие переболевшие коронавирусом нуждаются в поддержке. Поэтому здесь тоже можно сказать, что для таких людей, перенесших эту болезнь, тоже есть определенное послабление. Нужно обратиться к священнику, взять благословение и, конечно, потреблять то, что вам разрешено. А свадьбы играть можно в это время? Вообще, конечно же, нет. Постное время – это не время для вот таких вот важных событий в жизни человека, потому что для этого есть свои периоды, свое время. Вот многим, наверное, будет интересно, а как вы сами поститесь? Вот поделитесь, какой у вас меню? Ну, я хочу сказать, что мы совершаем постное, так сказать, поприще согласно уставу. У нас мы вкушаем пищу первую неделю, конечно, строго, как говорится в книгах, сухоедение. То есть мы воздерживаемся даже от вкушения, допустим, каких-то супов. В основном, вот у нас сегодня в монастыре пекли картошку с капустой, с помидорами, с огурцами. И пару дней мы вкушаем так. Но уже супы можно будет, допустим, со среды первой недели, потому что совершается божественная литургия, и мы уже, нам нужно разнообразить немного свой рацион. А в основном среди недели, конечно, вкушение с растительным маслом еды, это и салаты, это и каши, а постная пища огромное количество. Отец Филарет, благодаря телеканалу «Союз» нас смотрят люди практически по всей стране. И, конечно, увидев красоты Старой Ладоги, откуда мы сейчас с вами беседуем, наверняка многие захотят здесь побывать. Мы уже говорили о том, что Никольский монастырь развивает программу для паломников, это тур выходного дня. Скажите, какая сейчас работа идет в этом направлении? Вы уже знаете, что прежде чем начать здесь свое служение, я открыл паломническую службу. Это очень важно. Почему? Потому что есть отдельные люди, которые занимаются развитием этого направления. К сожалению, мы находимся в таком месте, где рассчитывать на прихожан, можно сказать, местных не приходится. Во-первых, Старая Ладога, она совершенно небольшая, здесь живет небольшое количество людей, и плюс количество храмов, да, и женский монастырь, и храм на Малышевой горе, и здесь, то есть это тоже как бы некое распаление, может быть, прихожан, кто-то ходит в один храм, кто-то в другой и прочее. Поэтому для нас, конечно, очень важно, так как это старинное место, старинный монастырь, развивать, конечно же, сотрудничество с паломническими службами различных монастырей и, конечно, с туристическими фирмами, которые также являются нашими друзьями, потому что мы им предоставляем возможность привести сюда туристов, мы проводим экскурсии, мы проводим некоторые встречи, и если вот Бог даст, и все у нас получится, то в мае у нас откроется выставочный зал, и это будет некий плюс для туристов-паломников, которые смогут заходить на экспозиции различных картин, фотовыставок и прочее. То есть мы, конечно, в этом направлении работаем и стараемся везде это продвигать. И я хочу сказать, что январь-февраль показал очень позитивный такой рост. У нас группы 16 человек приезжали, и вот уже не первый раз на Великий пост приедут прихожане Александра Невской лавры, на соборование. То есть, в принципе, мы это направление развиваем. Тем более впереди лето, это жаркая пора. Впереди лето, у нас очень много работы. Я хочу сказать, что уже сегодня получаю письма, когда люди хотят приехать, пожить месяц-два, поработать, побыть здесь, в таком прекрасном месте, и еще с пользой провести для души, для тела летнее время. Это здорово.
Вас приглашает в незабываемое путешествие Никольский мужской монастырь в Старой Ладоге. Уникальный паломнический экскурсионный тур выходного дня – это возможность провести время в стенах древней обители, встретиться с настоятелем монастыря, трапезничать с братьями по монастырскому уставу, а также для вас подготовлена экскурсионная программа по обители и храмам Старой Ладоги. Не упустите возможность посетить поистине удивительное место. Место, где пересекается прошлое, настоящее и вечное. Отец Филарет, теперь пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Пишет молодой человек из Санкт-Петербурга. 3 года назад, летним вечером, я прогуливался по набережной Фонтанки. Вдруг услышал голос девушки, которая стала звать на помощь. На нее напали хулиганы. Не раздумываясь, я заступился за девушку. На моем месте так поступил бы любой мужчина. Однако суд признал виновным меня. Я был осужден за драку и отбывал наказание в колонии около года. После того, как я освободился, от меня отвернулись друзья и знакомые. Из-за судимости меня не берут на работу. Неужели это пятно останется со мной на всю жизнь? Как дальше с этим жить? Вот я хочу сказать, что этот вопрос достаточно болезненный, потому что эта тема сейчас актуальна. Дело в том, что из-за несовершенства нашего законодательства среди осужденных немало невиновных людей. То есть кого-то обвиняют по ошибке, кого-то по ложному доносу. В результате рушатся семьи, ломаются судьбы людей. Все это очень печально. Так вот, возвращаясь к нашему вопросу, надо сказать, что эта тема, эта проблема существует. Ну, вы сами ответили частично на этот вопрос. Конечно, несовершенство нашей системы, о которой говорят практически все. Это первое. Второе, вы знаете, мы все-таки на любую жизненную ситуацию смотрим происходящую со мной или с другим человеком немножечко иначе. Почему? Когда я прочитал этот вопрос, готовился, конечно, думал, что мне ответить человеку, потому что чувствуется внутренняя боль того, что вроде бы сделан хороший благородный поступок, но этот поступок повлек за собой цепь определенных событий, которые так или иначе очень, навредили человеку, я бы так сказал. Я сегодня хочу вспомнить наших воинов. Вот когда человек на поле брани умирает за свою родную землю, он не ждет, что ему скажут спасибо. А он отдает свою жизнь, проливает кровь за близких и любимых ему людей. Это первое. И в Священном Писании мы говорим, что такой вид любви, кто нет больше любви, кто душу свою отдаст за друзей своих. Эти воины, которые отдают свою жизнь за свою землю, за родных, за родной дом, за любимых, они не думают потом, как их будут почитать или как им будут отдавать почести. Они выполняют свой долг. Вот так же и здесь. Когда пришло в вашей жизни вот такое событие, вы герой, потому что вы поступили по долгу совести, и как это необходимо поступить любому мужчине, заступиться за того человека, которого обижают. И здесь, вы знаете, не надо ждать благодарности, потому что зачастую бывает так: не делай добра, не получишь зла. Это вот такая мирская мудрость, которая не соответствует христианскому пониманию вообще жизни. Когда мы делаем что-то, мы не ждем благодарности. Мы не ждем, что нас будут величать и все прочее. Что касается того, что так произошло, вы прошли уже этот путь. Вот я хочу сказать этому человеку, что вы прошли этот путь достойно. Если кто-то от вас отвернулся, вы не переживайте. Почему? Потому что отворачиваются и уходят не настоящие друзья. Настоящих друзей много не бывает, и настоящий друг останется всегда. В любой ситуации. В любой ситуации, да. Это предпоследнее. А последнее с пятном, да, все пройдет, и это тоже пройдет. И я думаю, вы увидите свет, так сказать, в конце тоннеля своей жизни. И жизнь со временем, она же все равно как-то скрашивает все. И появятся близкие люди, дорогие, любимые. И найдется работа, потому что в нашей жизни есть люди, которые приходят из мест заключения и начинают новый период своей жизни, закрывают все, что было до этого. Не надо жить прошлым. Но то, что, конечно, еще раз хочу сказать, то, что человек поступил как герой, вот в этом плане
хотел сказать ему спасибо. есть А нужно все, что пережить остальное, просто надо вот это этот момент. пережить. Да, и пережить как испытание. Потому что даже святые отцы говорят, если ты сделал что-то хорошее, жди, что обязательно будет какое-то искушение. Вот в этой жизненной ситуации искушение, к сожалению, получилось вот так, трагически, можно сказать, не очень приятно. Следующий вопрос к нам пришел из Донецка. Пишет Борис. Скажите, батюшка, могут ли быть полезными монастырю участники боевых действий на Донбассе, не нашедших себя в обществе вследствие душевной раны? Можно ли социализировать этих людей? Когда была окончена афганская война, много молодых ребят оказались покалеченными жизнями, психикой и судьбой, потому что их призывали убивать, а не объяснили почему. Но это, по крайней мере, во многих программах говорится. И действительно, по долгу своей службы я встречался с ребятами, с афганцами. И действительно, это люди, у которых много вопросов осталось. Что касается сегодняшнего события, трагического события, которое началось задолго до сегодняшнего дня, да, мы, конечно, все сопереживаем. Переживаем тем людям, которые там страдают, прежде всего. Мы переживаем, конечно, за воинов, которые отстаивают, может быть, свою правду и защищают свои дома. Что касается монастыря, то, конечно, в этом плане такому человеку все-таки должен помочь специалист, который бы помог адаптироваться. Почему? В духовном плане, конечно, немножко проще, потому что человек все-таки в монастырь уходит, когда у него какие-то духовные вопросы, терзания, желание как-то поменять свой духовный мир, образ жизни. Конечно, он приходит в монастырь, конечно, он трудится и все прочее. Если такой человек приедет в монастырь потрудиться, побыть, пожить, почему бы нет, почему бы не попробовать? Но ждать от того, что что-то забудется и человек станет, может быть, другим, сразу же, я думаю, что нельзя об этом даже и говорить. Поэтому, конечно, сопереживаю, сочувствую. Если есть возможность, надо просто начать пока ходить в храм. Вот поблизости есть православная церковь, пойдите, поговорите с батюшкой. Какие есть у вас вопросы, переживания, расскажите ему. Начните читать Священное Писание. То есть, понимаете, иногда человек настолько уходит в себя, что помочь себе может только он, осознав, поняв, что надо жить так же дальше, несмотря на то, что вот такая жизненная ситуация была. Вот вы сказали, что человеку следует обратиться к специалистам. Вы имеете в виду к психологам? Есть православные врачи, можно и к православным врачам. Есть сейчас такое понятие, как православные психологи, если он человек верующий и доверяет. Потому что все-таки, понимаете, у любого врача есть внутренний мир, есть внутреннее понимание, как помочь. Вот я верующий, и я еще специалист. И я понимаю, какие слова надо найти человеку, чтобы его не обидеть, не дать ложные надежды и направить правильное русло. Поэтому, возможно, может быть, обратиться к какому-то православному психологу, который бы мог помочь, разделить, почему бы нет. Потому что врачи даны нам от Бога, и ими надо обязательно воспользоваться. Следующий вопрос. Пишет Наталья из Волхова. Наша семья глубоко верующие люди. Мы регулярно ходим в церковь, посещаем службы. Наболевшая тема для нас – это коронавирус. Мы, верующие, пережили непростое время, связанное с ограничениями. Дорогой отец Филарет, скажите, в этой ситуации, когда мы были вынуждены отказаться от посещения храмов из-за коронавируса, мы повели себя по-христиански? Вы знаете, когда приходит в дом беда, меняются правила жизни. Вот в наш дом по имени Россия, да не только в наш дом, а во все государства мира пришла беда под названием, которого вы уже упомянули. Такого не было еще никогда. Почему? Потому что, если мы вспомним дореволюционную Россию, 19-18 век, ведь вспышки различных эпидемий, они существовали. Но что было тогда? Тогда это было локально. Закрывался город, никто никуда не уезжал. А вот говорят, что коронавирус сам – это болезнь путешественников, потому что эту болезнь разнесли мгновенно. Поезда,
самолеты, все. Это было настолько... И от этого появилась вот эта пандемия, от этого мы видели огромное количество заражений. До сих пор мы видим, как врачи, наши специалисты, доктора борются с этим недугом. Нельзя быть, даже вот сейчас появилось такое название ковид-диссиденты, которые не верят в это, которые смеются над этим. И я как-то тоже был у нас прямой эфир, еще в Александро-Невской лавре, я находил примеры, когда ряд людей, один, допустим, там спортсмен, назло там, да, я не верю ни в какой коронавирус, заразился и умер. То есть, понимаете, еще, знаете, есть такая заповедь: не искушай Господа Бога твоего напрасно. Если вот, я к чему говорю, пришла беда, действительно пришла беда, и мы должны были вместе как-то сгруппироваться, принять правила жизни, которые диктовали кто? Медицинские работники. Потому что если бы мы не делали это, мы бы увеличивали в разы нагрузку и на скорую помощь, и на специалистов, которые сутками просто находились в палатах у умирающих пациентов. Зачем это делать? Поэтому мы ограничили, конечно же, пребывание. Мы обратились к братьям и сестрам. Да, через таинство причастия заразиться нельзя. Но та лжица, которая дается тело и кровь Христа, она остается материальным веществом, той же ложечкой, через которую можно заразиться, так же, как через чашку, любую посуду покушает человек, имеющий этот недуг, и заразится совершенно здорово. То есть мы понимаем, как это передается болезнь. Здесь ничего такого страшного в этом нет. Поэтому еще раз хочу сказать, православная церковь по призыву священноначалия, батюшек, священников, епископов обратилась к верующим, конечно же, беречь себя, одевать маски, держать дистанцию. Поэтому мы всегда говорим: берегите свою жизнь, аккуратно относитесь к своей жизни. В этом ничего такого нет. Потихоньку мы приходим в обычное русло. Если прошлый год у нас в некоторых регионах храмы вообще были закрыты, вспомним Петербург, ряд храмов вообще были закрыты на пасхальный период. Допускались только священнослужители и те, кто работники. Поэтому никакого греха здесь нет. Были организованы что? Были организованы видеотрансляции. Сегодня, слава Богу, есть интернет, и мы можем даже через интернет заказать записку. Как это и воспользовалось огромное количество прихожан. И даже можно поставить свечу сейчас через интернет, прислать пожертвования и указать в письме: пожалуйста, поставьте свечи за мое здравие там, перед такой-то иконой, или, пожалуйста, помолитесь за меня. То есть сегодня никаких проблем нет в том, чтобы человек выполнял свои вот эти религиозные запросы. Более того, вы знаете, что наши священнослужители, они же причащали людей и в красных зонах. Наши священнослужители проходили определенную стажировку. Вот. И на дому наши братья монастыря на дому посещала ковидных больных, наших прихожан, и никто не остался без внимания. Поэтому ничего страшного в этом нет. Дай Бог, чтобы быстрее все закончилось. А следующий вопрос, вот как раз продолжение темы. Пишет Елена, пенсионер. Живу в деревне. Ближайшая церковь находится далеко. По состоянию здоровья не могу до нее добраться. Скажите, можно ли молиться дома перед иконой? Да, безусловно. Человек должен обращаться к Господу Богу в любом положении. Дома он находится, путешествует, куда-то идет, выполняет какую-то свою работу и прочее, прочее. Мы всегда должны обращаться к Богу или за молитвой поддержки. Мы просим Господа благословить наше какое-то доброе дело или наше вообще то дело, которое мы сейчас совершаем. Завершился какой-то жизненный этап. Мы, конечно, Богу обращаемся и благодарим Его за то, что Он нам помог. Да? И прочее, прочее. Поэтому, конечно же, молиться необходимо дома. Но если храм находится там сильно далеко, в любом случае нельзя себя оставлять без церковного кормления. Хотя бы раз там в полгода, накануне или Великим постом, или накануне каких-то больших праздников, все равно где-то рядышком должен быть храм, все равно должен быть батюшка, который по просьбе обязательно к вам приедет домой, причастит вас дома, если вам тяжело куда-то добраться, да, и прочее. То есть самое главное, чтобы человек хотел вот этого церковного общения, потому что все-таки без таинств сложно жить.
Отец Филарет, к сожалению, время нашей программы подошло к концу. Пожелайте, пожалуйста, нашим телезрителям напутственные слова во время Великого Поста. Дорогие братья и сестры, Великий пост, конечно же, желаю каждому из вас, чтобы это было время благоприятное для каждого, чтобы вы избавились от каких-то нехороших качеств вашего характера, чтобы мы с вами вместе научились быть терпимее, дружелюбнее, помогать друг другу. И в этом, наверное, заключается наше предназначение быть христианами в этом зачастую жестоком и непростом мире. Да хранит нас Господь. Спасибо вам за теплый прием. Нам всегда очень приятно бывать у вас в гостях. Спасибо. Я напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, задавайте вопросы игумену Филарету через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря и редакцию Волховского телевидения. Мы обязательно их озвучим и обсудим в следующих программах. А на этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.